послушайте сообщение важнейшего значения. Первое событие праздника открытия. Потом Деда Мороза поздравления. Затем впоследствии администрации приветствия. А дальше танцы, песни, представления. И настоящее новогоднее настроение! Добрый вечер, уважаемая публика! Наш озорной предновогодний привет всем, кому от года и до 100 лет! Сколько вас сегодня здесь? Ни за что не перечесть! Нынче все пришли сюда. Начинаем праздник? Да! Не слышно. Начинаем праздник? Да! Скоро Новый год придет впереди нас, чудо ждет. А сегодня вот дела, елка в гости к нам пришла. Будем мы ее встречать, чудо-елку зажигать. Будем петь и танцевать. Веселись, честной народ, скоро встретим Новый год! И наши первые гости, и первые аплодисменты. Ах ты, зимушка, зима, ты холодная была. Эй, ты холодная была, ты холодная была, все дорожки замела. Эй, люли, все дорожки замела, все записывай, когда будет танцы. Вот, еще одну песню. Когда на опушке была зима в избушке, а снежки саила, и розовой кадушке она сушила пряжу, она ткала колцы. Шершавой стеной тьма
остыла, и чутко покрылись дома. В этом городе тепло и сыро, в этом городе тепло и сыро, а за городом зима, зима, зима. И уносит меня, и уносит меня стоящий снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня, и там я два ветера. Зима раскрыла снежные объятия, тебя весны седы нету. Только елки треугольных платья, только елки треугольных платья, мне навстречу все бегут, бегут, бегут. И уносят меня, и уносят меня звенящую снежную даль. Три белых коня, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Остыли реки и земля остыла, но я мороза не боюсь. Это в городе мне грустно было, это в городе мне грустно было, а за городом смею, смею, смею. И уносит меня, и уносит меня звенящую снежную даль. Три белых коня, три белых коня, декабрь, январь и февраль. И уносит меня, и уносит меня звенящую снежную даль. Три белых коня, три белых коня, декабрь, январь и февраль. Декабрь, январь и февраль. Декабрь, январь и февраль. Ваши аплодисменты, народный хор «Ветеран», с наилучшими поздравлениями наступающего Нового года! Пусть этот год, что на пороге, войдет в ваш дом, как добрый друг. Пусть позабудут к вам дорогу печаль, невзгоды и недуг. Пусть придут в году грядущем и удача, и успех. Пусть он будет самым лучшим, самым радостным для всех. В Новый год нельзя без песен, в песнях все, судьба и жизнь. Новый год всегда чудесен, все забудь и веселись. Не спим, бендерчане и гости нашего города, поем все песни, все вместе, дружно. Пусть не
танцы. Вот, давай лучше танцы. Здесь работает молодежь. Пусть эту песню потом слушают. Веселей, дорогие друзья! Запорошила снега дома, вьюга кружила, чисто зима, и она куша белый крылом. Наша дорожка скована льдом, белого куша белый крылом. Наша дорожка скована льдом. Да над моею головой,
Група «Спіранса» і очарівательна ведуча. Народний вокальний ансамбль «Судьба» і ваші аплодисменти. А праздник продолжается. На забавы дети приглашаются. Сейчас передохнуть пришла пора. Итак, для отдыха игра. А ну-ка, ребятишки, девчонки и мальчишки, всем ли видно? А всем ли слышно? А взрослые, всем внимание! Ну, тогда мы начинаем наше состязание. Кто лучше знает все о Дедушке Морозе? Ребята или взрослые? Как вы думаете? Ребята лучше знают Дедушку Мороза? А взрослые? Вот уже сдались. Ну, хорошо. Ребята, тогда слушаем внимательно и дружно отвечаем на вопросы «да» или «нет». Хорошо? Договорились? Да! А ну-ка, все вместе договорились? Да! Вот так же дружно и отвечаем. Дед Мороз известен всем? Да! Он приходит утром в 7. А, видимо, кому-то в 7. А ну еще раз. Он приходит утром в 7? Нет! Молодцы! Дед Мороз старик хороший? Да! А он носит шляпу и калоши? Нет! И что растет на елке? Шишки? Да! Молодцы! Видимо, так не уверена. Видимо, на елке растут помидоры и ковришки. Нет! Точно, что ни разу помидоры не видели на елке? А вид красив у нашей елки. А всюду красные иголки. Опять нет. Дед Мороз боится стужи. А со Снегурочкой он дружит? Вы хотите спать уже? Значит, вам наш праздник по душе. Да! А маму с папой будем слушать? Да! Будем мыло утром кушать? Да! Книжки будем и читать? Да! А потом их в клочья рвать? Да! А кто-то не согласен, да. Вам охота отвечать? Да! Получать. Ну, молодцы, чудесно играли, на вопросы честно отвечали. Пусть станет наш праздник светлей и чудесней. Споем все вместе любимые песни. А песен вы много знаете? А слова никогда не забывайте. Ну что ж, сейчас мы подглядим на сцене народный хор «Червона-Калина». Поем все вместе дружно, топаем, хлопаем и танцуем, не замерзаем.